Семечку водой полили, куст фруктовый мы взрастили. Вот цветочек опылился, сладкий плод к ногам свалился. Коль больным не хочешь быть, руки нужно нам помыть. Фрукт помою тоже я. Важно мыть нам все, друзья. Я червяк свободный, но очень я голодный. Сладости я не люблю, на обед детей ловлю. Глупыш за фруктами погнался, в лапы он ко мне попался. Съесть его я захотел, он же вдруг затарахтел. Фрукты грязные я ел, мой животик заболел. Есть грязну я не желаю, прочь иди, я отпускаю. Мама, мама, мой живот, он болит, огонь идет. Чтобы боль твою унять, нужно йогурт выпивать. Ура, не болит, дай фрукт. Быстро ты урок забыл, руки снова не помыл. Руки с мылом мою я, нет микробов у меня. Пить кто хочет, не стесняйтесь, подходите, угощайтесь. Краник в бочке я открыл, вот дракошу напоил. В рты водичка наливалась, но в бочке уменьшалась. Все до капли выливалось, бегемоту не досталось. На бок тут ведро упало, с грязи монстра создавало. Ой, что за монстр грязевой? Лучи солнца так светили, монстра с грязи засушили. В небе тучка проплывает и водичку проливает. Я ведерко подставляю, в него воду собираю. Хотел в бочку воду слить, но не хочет тучка лить. Монстра я водой полил, грязь его я размягчил. Солнце снова припекает, монстра зонт вот защищает. Как добраться до тучки? Добро нужно возвращать, надо львенку крылья дать. Вокруг тучки стал летать, ее начал щекотать. Тучка громко так смеялась, что дождем вниз проливалась. Воду в бочку всю собрали, бегемоту пить мы дали. Среди звезд я пролетал, метеор в меня попал. От меня он отскочил и планете диск разбил. Вот не надо слезы лить, все смогу я починить. За обломком я помчался, тот к планете приближался. Я кусок уже поймал, но машину потерял. В реку липкую упал, а паук авто поднял. Чтоб с липучки отлепиться, мне придется повозиться. Вот улитка проползает, выбраться мне помогает. Страуса я приземлился, он со мной везде носился. Ох, недолго бег наш длился, я на ветке очутился. Рыбы по небу летают, яблоки они сгрызают. На рыбешку я забрался, выше облаков поднялся. До машины я добрался, от липучки оторвался. К речке липкой подлетал, клея я на кисть собрал. Вот к планете я домчал, все обломки закреплял. Ура! Красота! Кукурузку мне б сорвать и медаль за нее взять. Эй, профессор, помогите! Жидкость роста мне дадите? Да, конечно. Вот, хватай. Много только не вливай. Капельку я добавляю, виден рост, я все вливаю. Огроменная она стала, выше дома, и упала. С нее зерна оживали, по двору они скакали. Ты мелок свой убирай и забор им не морай. Шкодники, скорее слезайте, трактор мне вы не ломайте. Трактор в дерево попал, яблок вышел тут обвал. Зерна курицу пугали, мои лапки ее взяли. Малыш с краном баловался, я же мокрым оказался.
Есть идея, как мне быть. Малышей как усмирить. Молочком их зазывал, сказку классную читал. Дети слушали, молчали, тихо молоко сосали. Новый день вот наступал, я детишек обучал. Время шло, дни проплывали, и детишки вырастали. Зерна новые свалились, малыши вновь появились. Древность мы все изучаем, музей вместе посещаем. Шоколадку увидал, из костей ее достал. От друзей своих отстал, в коридор крутой попал. С выступа я вниз свалился, на попы ты приземлился. Прыгал так, что закрутился, вот у двери очутился. Чтоб замок с дверей мне снять, нужно код к ним подобрать. В нужный цвет я попадаю, так я ключик подбираю. Вот зеленый весь собрал и по красным поскакал. С красным только завершил, в синий прыгать поспешил. Отдыха совсем не знаю, все цвета я нажимаю. Как цвета совсем собрались, двери сразу открывались. Как удачно я зашел, я сокровища нашел. С собой клад я забираю, о покупках я мечтаю. Но кабан мне говорит, клад нельзя мне уносить. Эх, хоть шоколадка осталась. Тут червяк наш выдавал, крутил, бегал и устал. Отдыхать он удалился, никто из нас уж не светился. Снова, чтоб могли сиять, батарейку нужно взять. Батарейки всем раздали, лампочки все засияли. Мы недолго походили, батарейки разрядили. Колесо на нас катилось, током в стороны искрилось. Его почти остановил, но заряд вдруг получил. Лампочкам заряд, чтоб дать, его с колес возможно снять. Велики я притащил, ключи в руки я схватил. Моноциклы собираю, всем заряд дать обещаю. Педали быстро я вращал, и заряд я создавал. Педали лампочки крутили, ярко всем они светили. Теперь можно ехать куда угодно. Эй, скорее ко мне бегите, и меня вы покормите. Вкусности я прикатил, на весь день их разделил. Колесо вот так вращай, обед, ужин получай. Ага. Вкусно мне вот так лежать, буду барабан вращать. Колесо как раскрутилось, что еда все отвалилась. Бутылок пробки отлетали и напитки вытекали. Бутылки быстро я собрал, за напитками примчал. Желтый сок хотел набрать, автомат не стал давать. Есть, вот к нему шагает, желтый сок он наливает. Как сумел ты сок набрать? Сок ты должен мне отдать. Ведь рот свой как открыл, желтый сок он проглотил. Как же сока мне попить? Нужно мозг свой подключить. Я бутылочки хватаю, соком в цвет их расставляю. План, конечно, мой удался. Сок в бутылке наливался. Малышку нужно покормить и обед успеть сварить. Гладить нужно продолжать, ничего не упускать. Паучка я отыскал, в дом его я возвращал. Помоги мне, мальчик мой, ты посуду сам помой. Руки не хочу марать, мне пора бежать гулять. Рук себе я добавляю, все теперь я успеваю. Ух ты, вот так гораздо лучше. Доктор, помогите! Маму мне мою верните!
Ой, мама чудищем стала! Лапы я не отрастила, с рюкзаком их нацепила. Не надо лапы надевать, маме буду помогать. Посуду я перемываю, пыль я с пола убираю. Светит солнце, тру-ля-ля, загораем, ой-ля-ля. Пока я тут загорал, ребенок в море мой пропал. Больших волн я не боюсь, я на помощь к львенку мчусь. В море глубоко нырял и акулу повстречал. От зубаста я спасался и на буй верхом забрался. Хватит мне тут загорать, папу нужно выручать. Надувной я круг хватаю, папе я его бросаю. Круг акула прокусила, испугалась и уплыла. Где малыш мой, я не знаю, реки слез я проливаю. Папа, чтоб ты не грустил, за вкусняшкой я ходил.